И теперь я всегда с помидорами. Опять наспели помидоры. И буду сегодня опять срывать. Вся теплица вот такая сейчас. И там в конце теплицы у меня черри. Помидоры черри вот тут. Тоже все нужно оборвать. Вот так вот выглядит помидор колибри в теплице. Вот под самый потолок. И уже даже вот этот куст колибри. Смотрите, как у меня изогнут. Вот он пошел. И вот он аж где. Ну, наверное, больше 3 метров. Он больше 3 метров. Колибри. Крупная сливка. Очень хороший он для консервации в баночку. Все помидорчики вот такие ровненькие, красивые, алого цвета. Вот такие колибри. И это уже здесь урожай собирался. А теперь покажу вам колибри в открытом грунте. Вот так вот выглядит. Это открытый грунт. Вот, это все колибри. Это все колибри. Вот в открытом грунте. И даже вот это тоже колибри. Вот. И рост, высота, можете видеть, ну, где-то 1,10 м, 1,20 м. В открытом грунте этот помидор невысокий. Вот так выглядит колибри в открытом грунте. Конечно, в теплице он показывает себя гораздо лучше. Но здесь тоже неплохо. Это помидор большая мамочка. Вот такой. А это помидор Ваше Величество. Вот такой он. Огромный тяжеловес. Вот. Это Ваше Величество. Это открытый грунт. Гигант Напа. Бабусин мед. Помидор Бенигара в теплице. И это при этом урожай уже снимался 3 раза. И Бенигара в открытом грунте. В открытом грунте она тоже очень урожайная. Такая же сливка оранжевого цвета. И по высоте тоже она не очень низкая. Посмотрите, какая урожайная Бенигара. Самые верхние уже с плодами кисти. Вот, под самый верх. Посмотрите, под самый верх.
И рост помидора в открытом грунте почти 1,70 м. И очень хороший результат она дает в открытом грунте. Вот такая красивая бенигара. Апельсин в теплице. А это апельсин в открытом грунте. А вот что касается помидора апельсин, на улице в открытом грунте он мне нравится больше. Он более урожайный, чем в теплице. Апельсинчики. А вот моя любимая каста в теплице. Это при том, что здесь уже собирался урожай. Посмотрите, сколько помидоров. Видите? Вот. Это вот каста в теплице. Обратите внимание на рост этого низкорослого помидора в теплице. И он продолжает еще плодоносить, продолжает цвести. А вот эта каста вот на улице. Да, она очень урожайная. Вот посмотрите, сколько помидоров. Это каста в открытом грунте. А сам кустик вот такой низенький. Все. Вот такой кустик. Ну, конечно, под тяжестью помидоров он лег на сторону. Вот он. Вот, видите? Помидоров немало, да, и они все одинакового размера даже при открытом грунте. Но поспевают, видите, насколько позже. В теплице мы уже давно кушаем помидор каста. Сержант Пеппер. Урожай мы уже давно собираем. Самые первые помидоры здесь поспели. В теплице он тоже очень урожайный. Очень много помидоров собрали мы именно в теплице. Вот такие сердечки красивые. Когда зеленые, они фиолетовые, вот с фиолетовыми плечиками. А когда помидор поспевает, он становится розовый. Вот такой. Очень вкусный, сочный. А в открытом грунте сержант Пеппер выглядит вот так. Это все сержант Пеппер. Вот такие сердца красивые. Видите? Вот это уже спелый. Это уже вкусный спелый помидор. И пошел следующий ярус. Это все будет спеть осенью. Вот, смотрите. И до самого верха. Вывод можно сделать такой, что сержант Пеппер очень хороший и в открытом грунте, и в теплице. Брендивайн абрикосовый. Вот такой урожайный
Очень урожайный помидор. Брендивайн абрикосовый. Можете видеть, сколько его на кусте много. И это помидор тяжеловес. Огромные помидоры. И как видите, здесь два корня. И этот куст я опускала в несколько стволов. Здесь два ствола, а здесь гораздо больше. И все равно этот помидор показывает себя вот в такой форме, с тяжелыми помидорами. С другой стороны куста помидоры выглядят вот так. Тоже, вот, смотрите, сколько помидоров. Особенность этого помидора — вот такой картофельный лист. Очень крупный, вот такие вот широкие, крупные листы. Абрикосовый брендивайн. Это этот же куст, но с другой стороны. Гигант Напа. И здесь у меня есть гигант Напа. Вот такие огромные помидоры. Это в открытом грунте. В зеленом виде он вот такой. Бразильский принц. Вот такие сердца. Их очень много. Вот. Очень урожайный бразильский принц. А этот помидор очень вкусный. Это когти тигра. Вот такого вот он цвета. Ну и тоже очень урожайный. Это в открытом грунте помидор. Вот, смотрите, сколько их. Это очень сладкий помидор. Вот такой. Когти тигра. А когда он зеленый, он вот такой вот фиолетовый с зеленым. Когти тигра. А вот это мой любимый германский тидвел в открытом грунте. Вот так он выглядит. Огромные помидоры. Это нужно срезать секатором. Хотела оторвать вам показать. Но это нужно... Этих гигантов нужно резать секаторами. В открытом грунте он прекрасно показывает результат. Вот. Вот германский тидвел. И это уже верхний ярус пошел. Вот такой урожайный помидор. Помидор черный деликатес. На кусте его тоже очень много. Очень много завязывается. Не знаю, как показать.
Вот. Все это уже поспело. И это поспело. И вот это уже спелое. И вот внутри, смотрите, сколько их. Черный деликатес. Вот такой он на солнышке. Это помидор по вкусу кисло-сладкий, с небольшой кислинкой, плотная мякоть, помидорный вкус. И вот эти уже можно срывать. Это все черный деликатес. Лист, обратите внимание, зеленый, темный, вот по сравнению с рядом стоящим помидором. Вот такой темный, прямо очень красивый лист. И очень устойчив помидор к заболеваниям. Нигде нету ни одной точечки коричневой. Лист везде чистый. Очень устойчивый к болезням. Гаргамель — это что-то. Посмотрите, какая это красота. Сколько здесь красивых, нарядных помидоров, я бы сказала. Ну, какая красота. Очень много, очень урожайный гаргамель. И каждый помидорчик красивый по-своему. Рисунок не повторяется. Рисунок на помидорах не повторяется. Каждый индивидуальный. Открытый грунт. Happy Net. Низенький такой кустик, аккуратненький и очень урожайный. Помидоры все крупные, одного размера, одинаковые и сверху, и снизу. Розовые, вот такие красивые помидоры. А по урожайности, думаю, вы видите сами. Айдар в теплице. Очень хорошо себя показывает. И он очень высокий. Вот такая крупная сливка. Много их. Много их. Вот, смотрите, не знаю, как показывать вам. Вот такие гроздья сыпятся. Вот. Длинненькая такая, полная сливка. И айдар на улице, в открытом грунте. Уже начинает спеть. Высота куста приблизительно 1,50 м уже. Вот такой айдар в открытом грунте. Это одна кисть. Посмотрите. Вот такая красотища. И вяжет до самого верха. И на самом верху. Очень урожайный помидорчик. Угадайте,
как называется этот помидор. А ну-ка, кто угадает? Правильно, германский тидвелл. Эти помидоры надо срывать только с секаторами. Но я попробую. Аккуратно попробую. Получается. Это салатный сорт помидоров. И очень хорошо его пускать на соки. Я из таких крупных помидоров делаю соки и различные салаты, кетчупы, заготовки. Помидор из серии розовых Pink Paradise. Очень много их. Урожайный розовый помидор. Отойду подальше, чтобы видно было весь куст. Из серии розовых помидоров. Очень вкусный, салатный, мясистый. Такие помидоры я люблю. Pink Paradise. Помидор грейпфрут. Ну, он только-только начинает спеть. Есть у меня вот такой помидорчик. Он небольшой. Называется он Bonnie Best. Это из канадских семян, привезенных из Канады. Вот такой Bonnie Best. Небольшой, как будто бы он и не черри, но он высокий, высокорослый. И вот много-много вот таких коктейльных, можно сказать, помидоров. Из Канады Сан Марзана. Миллион помидоров на кусте. А вот так выглядит черри в открытом грунте. Это черри Парпора. Сладкие, очень вкусные черри. Смотрите, какой урожайный. Очень много их. И до самого верха. Август. Вот, смотрите, сколько их много. Сладчайшие. Вот, смотрите, кисть. Вот какая кисть красивая. Сладчайший помидор. А это черри Парпора в теплице. А это самый сладкий черри Summer Sun в открытом грунте. Здесь, по-моему, больше помидоров, чем листьев.
Это Summer Sun в теплице. Тоже очень много их. И это самый-самый сладкий помидор черри. Без кислинки. Мохитос. Я вам уже его показывала. Этот помидор я буду садить теперь каждый год. Отличный красный помидор. Главное, урожайный. И смотрите, еще на самом верху в листиках здесь много помидоров. И посмотрите, какой лист, как выглядит сейчас в августе лист. Чистейший, красивейший, устойчивый от болезней. Мохитос. В отличном состоянии лист на август месяц. А это в наше время очень важно. Отличный помидор. Мохитос. Какая красота! Вот эта красота, если хотите такую красоту, это помидор каста. Это просто мой любимый помидор, который я сажу уже много лет. И вот он с такой отдачей каждый год, всегда. Вот, посмотрите, это каста. Сколько здесь килограмм сейчас, и это при том, что уже здесь 3 раза срывался урожай. То есть первые кисти уже сняты. Помидор плотный, вкусный. И самое главное, посмотрите, он одной величины. У него нет мелких помидоров. Вот такой вот крупный и средний крупный. И такой, как заявленный в каталоге, такой он и получается. И причем это без подкормок. Это без никаких удобрений. Ну, куриный помет. Куриный помет я показываю, как я устилаю куриный помет, когда перекапываю теплицу. У меня есть видео. Все очень боятся удобрять теплицы свежим куриным пометом, потому что, говорят, может гореть растение. Я согласна, гореть растение может. Но вот посмотрите результат. Посмотрите. Сгорело у меня растение. При правильном поливе куриный помет не навредит, а только поможет. Перекопала с куриным пометом, с соломой теплицу и собираю теперь урожай. Больше я ничем не кормлю помидоры. Никаких обработок, кроме от фитофторы. Не путайте, подкормка и обработка от болезней. Это разные вещи. От фитофторы помидоры обработать обязательно 3 раза. Старайтесь эти 3 обработки сделать до того, как вы будете собирать помидоры. То есть все обработки делать правильно, по графику. Когда мы начинаем собирать уже помидоры, стоп обработкам. Все, я не провожу. Меня, кстати, спрашивали, задавали мне вопрос, обрабатываю ли я помидоры от фитофторы сейчас, когда мы собираем помидоры. Ни в коем случае. Все, обработки прекратились. Уже как будет, так будет. Будем надеяться, что все будет хорошо. Но если вы сделаете 3 обязательные обработки от маленького росточка, как я показывала, я все это делала и показывала, то сейчас нет необходимости обрабатывать помидоры, понимаете? Сейчас уже нет необходимости. Но и если мы сейчас уже начали кушать помидоры, обработок никаких в
в теплице, в открытом грунте, нигде я не делаю. Потому что то, что мы сейчас рвем урожай, мы это кушаем. Химию кушать ни в коем случае нельзя. 1 год провела я эксперимент. Решила не обрабатывать от фитофторы. Ну, думаю, будем кушать же надо хорошие помидоры, без химии, ну да. И что получилось в результате? Мои высадки рассады, мои стеллажи с помидорами, все это, что я таскала с ними, выращивала, все пропало. Все убила фитофтора. И ни одного помидора я не съела. С тех пор я сказала, что я буду обрабатывать от фитофторы помидоры обязательно. Надеяться на хорошие погодные условия, что все будет хорошо, что помидоры не заболеют. Больше я такого не делаю. Поэтому тот год, когда я не съела ни одного помидора, я это хорошо запомнила. И теперь экспериментов проводить я не буду. Обрабатываю. И теперь я всегда с помидорами. Ну, когда собираем уже урожай, обработки прекращаются. Обрабатывают фитофторы обязательно. Больше ничего в моих помидорах нет. Очень важный момент. При перекапывании теплицы с куриным пометом очень важно поливать эту теплицу. Если этот куриный помет пересохнет, засохнет в сухой земле в этой теплице, естественно, ваше растение сгорит. Вот в этом случае вашим помидорам придет капец. Если помидорную теплицу не поливать. Или же пропустить какой-то полив, чтобы этот куриный помет, который находится в корне помидора, чтобы он не спалил этот помидор. И мой старенький любимый сорт черри КС-97. И, возможно, он уже имеет какое-то название. Потому что КС-97 это было года 4 назад. Pink Bush. Pink Bush в рекламе не нуждается. Которые я всегда буду сажать. Бабусин мед. Ого, тяжелый. Это тоже бабусин мед.